Приехал, значит, говорит, ГУР поменять ему. Потек, побежал, все, не рулится. Подняли машину, а тут вот, гофрочка вообще в охеренном состоянии. Все маслом залито. Начали подшипники смотреть на колесах, ступицу. А там вот такая картина. Отсюда. Отсюда? Она гремит, говорит, у него на дороге. Вот отсюда. Это шаровая, как охеренно работает. Со вторым колесом то же С самое. этого здесь включается. Вот так вот у нас люди ездят, пока что-нибудь не отвалится. Подушка в хлам. О, кстати, подушку. Блин, с этой стороны не видно. Вот с этой посвети. Вот она. Подушка порвалась просто вниз с блока упала. Все, она лежит, короче, на лыже. Вот так вот, все мокренько тут так. Вот здесь. Ох, Все в масле. вообще все Говорю, чисто. давай поменяем сальник коленвала. Он говорит, денег нет. Потом, ну ладно, давай поменяем. Все в масле. Ну вот так вот у нас ездит. До последнего.